Недавно компания Stepstone опубликовала список топовых зарплат молодых специалистов после окончания учебы. Вот такие годовые зарплаты, и путем несложных манипуляций разделить на 12 получаем вот такие месячные зарплаты. Согласитесь, очень приятные цифры. Но есть одно «но». Это зарплата до вычета налогов, то есть брутто. Это та сумма, которую вы видите в трудовом договоре. Что же такое нетто? Нетто – это те деньги, которые вы реально получаете на руки после всех обязательных и добровольных удержаний. И она, конечно, может быть намного меньше. Из зарплаты брутто вычитаются подоходный налог. Это налог, который зависит от заработка. То есть если вы получаете больше 277 тысяч в год, то подоходный налог может составлять 45%. Дальше подоходный налог также зависит от налогового класса и других личных факторов. Женаты вы или не женаты, то есть неженатые люди платят больше подоходного налога. Есть ли у вас дети? Из брутто также вычитается налог солидарности, но с недавнего времени этот взнос платят только уже определенные группы лиц с высоким доходом. Также церковный налог. От него можно отказаться только если официально выйти из церковной общины. Ставка такого налога варьируется в зависимости от земли и составляет от 8 до 9% от подоходного налога. Однако это не все. В Германии важную роль играют социальные взносы, ведь это социальное государство. И из вашей зарплаты вычитаются взносы на обязательное медицинское страхование 14,6% пополам с работодателем, пенсионное страхование 18,6% пополам с работодателем, страхование на случай безработицы 2,6% пополам с работодателем и страхование на случай потребности в уходе. Также могут быть еще и другие удержания, например, на корпоративное пенсионное обеспечение, накопительные выплаты или профсоюзные взносы, и также добровольные удержания. В общем, после вычета всех этих удержаний вы получаете свое нетто. И часто это нетто получается где-то в половину от брутто. Поэтому внимательно читайте договора и будьте проинформированы о налоговой системе Германии.